привет, друзья, подписчики и гости моего канала. Короче, наконец-то выбрался снова на рыбалку. Погода у нас нелетная вообще сегодня. Прям вообще жопа. Ну, для рыбалки, говорят, само то. Короче, я тут приболел. Походу еще ковид, непонятно. Тест ничего не сдавал. Потому что вообще ничего не чую. Ни запахов, ни обаяния, ничего нету. Вот. Короче, приехали мы после обеда. Время уже 3. Пытались поймать живцов. Короче, ничего у нас не получилось. Одной ногой еще провалился. Нога мокрая. Вот. Ну, сейчас в сухое переоденусь. Ну, по берегу здесь мужики рыбачат. Двое на жерлице. Мы тоже приехали на жерлице пробовать. Но живца не получилось поймать. Обращаюсь, Леха, к тебе. Знаю, ты смотришь. Твоим способом я не смог поймать живца. Еще и лед толстый уже. По полметра почти. Но на счастье мужик, звать Андрюха, может, если ты увидишь, огромное тебе спасибо, собирается домой, ну и штук 20 живцов нам подарил безвозмездно, как он сказал. Андрюха, спасибо тебе. Все, сейчас пойдем выставляться. Сегодня я с Костяном, Костян с женой, домой поедет позже. Ну ладно, погнали расставляться. Что вот мужик там поставил, жерлица. Андрюха, который нам подарил живцов. Вот одна наша стоит уже. Да, у меня вообще вся колом встала. Сухой носок теплый одел. А сейчас вот так вот поставим здесь. Ветер, снег, дубак. Короче, жерлицу я покрасил, чтобы было видно размоточку. И флажки припаял к ним колокольчики. Все, будет красота. Тут еще надо сделать, кстати, это тормоза на них. О, хорошая глубина.
Погрузились в торф. Бормушка сколько. Кормовая база хорошая. Вот кому надо бормуша мыть, сюда едут, моют его постоянно. Так, ну все, расставились. 5 здесь стоит. 5 с этой стороны. Ну все, братцы, мы расставились. Короче, палатку решили на берегу поставить. На льду смысла нет. Ночью тут не поймаешь ничего. Да и днем-то на удочку ничего не поймаешь. Так, ну ладно, все, палатку уже поставили. По-быстрому сейчас печечку растопим. Приготовим что-нибудь пожрать. Жрать уже охота со страшной силой. Че у нас время-то уже сколько? С 15:05, короче, время уже. То мы что, часа, наверное, 3. 10 жерлиц ставили. Ну 2-то точно часа. Да, ну почему? Потому что 2, да? ходили много. Места искали хорошие. Бурили много. Ну ладно, расставили. Машину погреть завели. Снежочек идет. Прямо сильный. Мелкий, как манка сыпет. Ну ладно, давайте дальше. Машину поставили рядышком, чтобы сильно ее ветром не задувало. Солярка у меня полузимняя, залита. Короче, летняя была, чуть-чуть на заправке добавила зимнюю. На улице сегодня было ночью 23, днем где-то 15. Костян тоже с обновками. Ветер кончился, ребята. Снег кончился. Красота. Сразу на улице потеплело, руки даже не мерзнут, лицо не мерзнет. А то дул такой хиус. Лицо обжигало. Как-то резко раз и все, и закончился. Это хорошо, что ветерка нет. Пока еще ни одной сработки не было. Эх, ночь. Утром начинает. Может, утром что-нибудь будет. Может, ночью. Посмотрим. Будем ходить, проверять. Шевелить лунки, чтобы не прихватило. Чтобы потом не выдалбливать их. Сейчас растопим печечку уже. Расположились вроде бы. Пошел за волокушами сходил. На льду не оставлять. Мужики все разъехались по домам. Сегодня будем топить брикетами руф. Говорят, офигенная тема. Проверим. Пока 3 штуки положим. Сухим горючим растапливаю. Сухой спирт. Или брикетами печку. Застучали зубами. Ну просто здесь замерзли. Они просто не разгорелись. Закинули пару дровишек туда. И все, зашаяло. Уже сейчас, да, 22,5. 22,5 градуса. Так, ладно, сейчас будем вещи раскладывать, сушить. Вот этот вообще он. Кость замерз, вот я провалился, он намок и спас ногу, чуть не намоку. Пока поставил под печку. Одену ботиночки, достанем волшебный коньячок. Такую вот сегодня взяли на ночь себе.
Ты все равно ничего не чувствуешь, тебе какая разница, что воду, что коньяк. Так, Костян тут у нас. Как это? Шашлык же, да? Мы взяли шашлык, Долгожданный. хотели пожарить сегодня, но так как с этим живцом мы провозились. Короче, вот такой вот у нас тут подарочек подогнали. 3-летний коньячок. Ну, не знаю, коньяк да коньяк, самогон да самогон. Ну, короче, сейчас его опробуем под миско. Нам двоим хватит, да? Маленькой. Что, 0,25? Ну, для сугрева нам хватит, а больше не надо. Будем ходить, жерлички проверять. Костян прикалываться. Все равно ты, говорит, не почувствуешь этот коньяк, запах коньяка со своим ковидом. Ну, не знаю, тест, братцы, не сдавал. Ковид, не ковид. Ну, все симптомы-то его. 3 дня пролежал с температурой. 37, 38 скачет и ничем не сбивается вообще. Там и сильные антибиотики, и слабые, всякие разные пробовал. Вообще бесполезно. Вот. Пришлось идти на работу. С температурой отработал. Там на работе все прямо поголовно. С соплями, с кашлем. Ну, вот такие же симптомы, как и у меня. Кашель, сопли. Ну вот, сейчас вот температура у меня буквально вчера, она вечером у меня спала. Сегодня утром я проснулся и прямо чувствую, ну, бодрячком тело прямо вот чувствуется, что оно не ломает ничего. Костяну звоню: Костян, я говорю, живой, на рыбалку поедем. Тот говорит, погнали. Уже ломка, как у наркоманов, на рыбалку надо съездить. Вот такие вот пироги. Ну ладно, сейчас пойдем посмотрим жерлички, да, поставим жарить мяско. Что, наверное, на газу будем жарить, да, чтобы это сильно не топить. То жарко уже 25 градусов. Лавка, ребята, парит вся. Пар он идет, снег тает. Сейчас опять ветер подул. Ладно, пойдемте посмотрим. Может, что сработало. Так, ну что, лагманчик где? Этих. Здесь, в черном? Да. Да, во второй что? Надо смотреть риск. Так, ну это... Добро у нас сюда уже. Повешал штаны сушить. Наверху-то градусов 50 уже. Все, началась капель. Поставили пакет. Мяско жарится. Только жаль, что я нифига не чувствую. Но там такая вкуснятина. Мясо. Плюс еще я с дома взял лагман. Зятек у меня вчера готовил в казане. И мы все сюда. Как ты, Костя, сказал-то? Кого? Рот примешь, жопу раскинешь? Кто-то в комментариях мне писал там, что у нас пол палатки плохой. То, что он катается, скользит. Давай, Костя, что он катается, скользит по льду. Вот я 2 раза уже в ней рыбачил, да? Когда на лед его устанавливаешь, он еще маленько примерзает. То есть он не катался по льду. Ну и, во-первых, это вот прямой. Лед прямой. Плюс еще мы его на колышке растягиваем. И он не катался. А вот сейчас мы поставили палатку на берегу, считай, да, на земле. И здесь вот такие неровности. У нас получается вот посередине вообще яма. У нас раскладушки стоят вот так вот. Ну, короче, в эту яму наступаешь, и пол съезжает, реально съезжает, катается по снегу. Мы его растянули опять, но вот когда растянули,
Еще более-менее осталось, еще можно было ходить. А когда был не растянут на колышке, просто и лозил, можно было просто упасть. Ну, опять же, ровно бы было, яму не было. Я Да, думаю, вот. он бы так не лозил. По льду вот у меня вот я 2 раза рыбачил, тогда вот с тобой, потом один на карьере. Вообще нормально было. А тут вот с этими ямками. Что-то не подкладывал печку? Ну, я вот, чтобы жариться начало, парочку Ага. сунул. Короче, проверил жерлицы. Ничего нету. Взбодрил лед под ними, чтобы он не замерзал. Ну, уже корочкой покрылся. Ну, еще нормально. На одном, короче, ЖС что-то подох. Надо сейчас будет другого ставить. 2 раза. Главное, чтобы Давай. не заразил. Говно к говну не пристает. Давай. Эх, уже, да. Даже ничего не чувствую. А ты зачем закусываешь? Переводишь. По привычке. Я тебе говорил, нет, что этот казан-то взял афганский. Ну, Тут утка. Я ее когда готовил первый раз, в это, варил просто. Короче, у меня ушло как на старую говядину, часа 2,5, наверное. Чтобы это. А, я этот делал. Бешбармак. а, Варил, короче, наравне с говядиной. Часа. 2, наверное. И она ни хера, короче, не это. Чуешь? но Вон, смотри. нифига не чую. Ну, я знаю. Просто вообще огонь. 40 минут, прикинь. Так, На стакане что воды. говорить о мясе, если развариваются кости? Ё-моё. Вообще прозрачный. Ну. Кто, ребята, гости зашел посмотреть, подписывайтесь. Делитесь видео с ребятами, чтобы подписчиков было больше. Сейчас это ни на что не влияет. Монетизации нету, как говорится. Но приятно, когда тебя смотрят много народу. Теперь это единственное на ютубе. Термос, кстати, хороший. Вот он у меня, с этой колбой, со стеклянной. Держит, ну, хорошо. Держит долго. Вот я на рыбалку его брал тогда и не пил. Что-то как-то, рыба клевала, просто некогда было. А на улице 15 градусов было. И так я с ним домой и приехал. Это, считай, целый день прорыбачил. Занес его домой. И на следующее утро я только его открыл, и там все равно кипяток. Классно вообще. Да, это. Короче, поставили проверить, сколько градусов на полу. Вот она гуляет, как бы сквознячок где-нибудь дунет маленько. 11-12, короче, держит. Это на полу, ребята. То есть, вообще классно. Все ешь, да? Завезди раз можно. Не говори. Все, братцы, пошли мы проверять жерлицы. Штаны просохли. Все в штанишках, ребята. Просохли прям вообще. Всё, на потолке что-то там плюс 50, наверное. Так, сейчас, короче, берем живцов. И погнали. Вот они, наши живчики, плавают. 2 уже готовых. Остальные все шевелятся. Палаточка наша вся в снегу. Снег опять разошелся, вот смотрите. Прям вообще. Ну ладно, что. Пойдем посмотрим, что там. Светит, Ветер, ребята, дует, прямо руки отмораживает. Снимать невозможно.
Ну вот если 5 килограмм щука попадется, то, блядь, здесь хрен пролезет. Придется идти пешню делать, блядь. Пешня сломалась у нас сегодня. Китайская какая-то попалась нам эта ручка. Видно, сучок какой-то попался, лопнул. Так, сейчас живца посмотрим. Что-то не чувствуется. Живой. Вообще бодрый. Бодро, нормально. Ребят, по-моему, подкушали. Дергается. Не, живой, нормально. Да, ребята, что-то ветер у нас разыгрался не на шутку, вообще прямо палатка ходуном у нас ходит. Че, улетим ночью, не улетим? Ночью и проверим. Нам все равно каждые 2 часа надо будет. Главное, чтобы сейчас по беспонту флажки не сработали от такого ветра. Ну, будем в бегать принципе, с тобой. это не должны. Вот даже труба затрещала. А ее там в колене не повернет у тебя боком? Не, Жестко. она жестко. Но когда нагревается, ее хрен с места сдвинешь. Так вот у нас там шапки, вкладыши, портки сушатся. Короче, уже на шконочках валяемся, на раскладушечках наших. Ну давай фильмец, может, какой посмотрим. Печурочка шает потихонечку. Так вот у нас зарядка, тут аккумулятор, пауэрбанки. Братцы, вот самый отдых, самое классное. На рыбалочке поваляться в палаточке. У меня дома вообще какая-то бессонница, я так плохо сплю. В палатке просто вот вырубаешься моментально. И сон такой, без всяких снов, без всяких там мыслей, просто вот погружаешься. Ну, кто знает, ребята, кто рыбаки ездят, знают. Когда вот выезжаешь с этих муравейников, с этих работ своих, просто красота, отдохнуть в тишине. Короче, ребята, проверили, сходили жерлицы, все это луночки прошерстили. Витрина такой сильная, что ну просто вот, блядь, сносит с ног. Решили завести машину, потому что дизелек, солярочка такая у нас, не очень. Завелась вроде, тарахтела, начала прямо уже глохнуть, я там газ полаз ей. Ну все, работает, слава богу. Стоит, греется. Пока ходили в палатке, уже плюс 6 всего. Короче, выдувает ветер жестко. Сейчас вот печку подкинули. Сейчас покажу. Прикол. 3 поленчика вот таких вот маленьких. По 3 сантиметра. И 1 брикет. Вот такая вот печка сразу у нас красненькая. Закрываем поддувало. Чуть-чуть прикрываем его. И резко прямо. Оп. И вся красота спадает. Все, братцы, мы машину погрели. Печечка у нас растопилась, 21 градус показывает.
Ложимся, короче, еще. Сейчас будильник поставили уже на 3 часа, чтобы через 3 часа зазвенел. Короче, ложимся отдыхать. Через 3 часа включимся. Короче, братцы, время уже 4 часа ночи. Сходили, протрясли жерлицы. 2 пришлось пересверливать, потому что они обмерзли совсем. Короче, потухла печка, пока ходили. Сейчас пару часиков дреманем. Что-то опять ветер задул, да ё-моё. Вот ты посмотри, да? Вот я только сказал, что ветра нету. Смотри, что опять творится. Утро доброе, друзья. Короче, эта рыбалка все против нас. Поспали лишний часик. Пошел заводить машину. Главное, завелась со 2-го раза. Стояла, работала. И взяла, заглохла. И больше не завелась. Сейчас пойдем жерлицы посмотрим. Пойдем искать дрова. Еще и дрова кончились. Брикеты кончились. Пока еще тепло в палатке. Короче, в натуре спартанские условия у нас. Пришли, короче, лунки продалбливать. Смотрим, бац, сразу сработало. Но что-то не мотается всем. Прямо видно, что сбито. О, подкусил он. Карандашик. Живой. Вот такое, братцы, у нас утро. Хотя уже одной сработочкой жерлицы порадовали. Ветер не успокаивается. Снег тоже. Ну, пока что будем сидеть. В планах у нас до часу дня просидеть, так как Костя, жена, до часу работает. После часу будет только у нас разрабатываться план эвакуации нашей отсюда. Напилили, сходили дров маленько. Здесь вот корни. Короче, напилили корней. Вытаскали, так как дрова уже кончились наши. Пойдем наберем воды. Будем кипятить чай, запаривать лапшу. У нас тут сработочка. Одна жерличка вон загорела. Пойдем смотреть. Метель жесткая. Там вот еще одна сработка. Прям несет. Завела в траву. Стали вот такую вот водорослину. Сошла. Идем. Поставили чайничек кипятить.
Будем дошерман запаривать. Там сальтисон. Сразу Говорит, как ты сказал, походит на тушенку, да? тушенка, ну, замороженная. На только, вкус не знаю, я все равно вкус не чувствую. Была сработка. Короче. Одна вот увела в эту в тину, сорвалась, выплюнула живца. Ох, печка разошлась. Вторая была ложная, видно, ветром сшибла. Нам еще 2 часа, грубо. Ну, 2,5 где-то пока доедут. Ну, грубо 3 часа. Сейчас пожрем, поваляемся, будем что, ждать. Вариантов нет. Привезут аккумулятор. Не знаю, заведется, не заведется. А может и прихватил его уже соляру. Посмотрим. Загадывать не будем. Нет, так на удавке потащим домой. Дальше, друзья, я не стал снимать, потому что начались сборы. Пока мы все собрали, палатку, все это на улице, такой дубак. Во-первых, руки отмораживаются, и телефон был сел так, что очень быстро. Привезли аккумулятор, машина не завелась, потому что двигатель замерз, что ж. Новый, хороший заряженный аккумулятор, ее кое-как прокрутил. Зацепили мы ее на удавку и вызвали тестя Костиного и уволокли ее на удавке домой. Дома уже я ее разогрел, завел, поставил в гараж. Короче, я нахожусь сейчас в подполье у себя. Остались у нас с нашей рыбалки живцы. Я их опустил под поле, включил им компрессор, чтобы они подольше пожили до следующей рыбалки. Вот так вот живцы. Вон они сразу, смотрите, подошли к кислороду. Прямо вот питаются этим кислородом. Градусник поставлю рядышком. Посмотри, сколько градусов. Всем здравия. Подписывайтесь, делитесь видео. До новых встреч.